Всем привет! Если ваша машина вдруг заглохла, к примеру, на светофоре и не может завестись на горячую, то у вас две проблемы. Первая — это датчик температуры масла и датчик уровня масла. Это есть один датчик температуры и уровня. И второе — это датчик положения коленчатого вала. Ну, чтобы нам все это починить, ссылки на запчасти я оставлю в описании. Нам необходимо снять вот этот вот декоративный пластик. Итак, начнем. Болт прикрутили и приподнимите пластик вверх, он отщелкнется. Высовывайте его. Также и остальные. Снимаем эту накладку. Да, совсем забыл. Перед этим необходимо снять защиту двигателя. Теперь снимаем эту защиту. Снимаем ее. Теперь нам необходимо высунуть корпус фильтра, ну и отсоединить воздуховод. Берем ключ и проворачиваем. Одну против часовой стрелки, а другую по часовой стрелке. Вот метки. Вот они. Так должен смотреть. Теперь высовываем. Вот, иначе вот это вот крепление вы можете сломать. Дальше отсоединяем воздуховод, снимаем с креплений, высовываем корпус воздушного фильтра вместе с фильтром. Убираем в сторону. Дальше снимаем вот этот вот щуп с этих болтов и отводим щуп в сторону. Соответственно, вот эти вот все крепления нам надо снять. Вот я снял крепления все, отвел в сторону, чтобы освободить больше пространства. Вот видите, это шлейф проводов
от датчика. Вот видно его. Сейчас поближе покажу. Вот, его необходимо отсоединить для начала. Вот таким вот образом при помощи штангель-циркуля я сдвинул крепление датчика. Вот я сдвинул его. Сейчас буду вытаскивать. Сидит очень в труднодоступном месте. Вот датчик. Я его немного утопил по направлению проводов. А теперь будем снимать защиту с днища. Теперь немного о датчике уровня масла. Датчики температуры масла. Вот он перед вами. Но прежде чем его снять, необходимо слить масло, желательно заменить пыльный фильтр, установить датчик, закрутить пробку и залить новое масло. После того, как слито масло, можно приступать к замене фильтра. Обращаем внимание на то, что пробка закручивается с моментом затяжки 30 ньютон-метров. Показываем пример старого масляного фильтра и нового. Вот видите, они ровные. Вот, я сделал приблизительно то, что фильтр завернуло. Чтобы фильтр не заворачивало, обязательно необходимо вот это вот все место смазывать новым моторным маслом. Или иначе, с большой вероятностью, ваш фильтр завернет. Даже хуже будет. Новый фильтр ставится в колбу с нажатием до характерного щелчка. Он не должен в ней проворачиваться. Он крепко в ней сидит. Вот, видите? Наполовину почти зашел. Вот пример смазанного фильтра, готового к установке. Фильтр закручивается до упора, пока не перестанет закручиваться. Тогда он у вас не будет пропускать масло. Его можно открутить тремя способами. На корпусе колбы видно крепление для быстросъема ключом под 36 и внутренней секреткой. Три способа предусмотрено для откручивания этого фильтра. Теперь датчик температуры масла. Чтобы его снять, необходимо нажать вот на это крепление и открутить 3 болта. Вот так выглядит снятый датчик. Для примера вам показываю два датчика. Этот старый, этот новый. Это старые болты. Болты немного окислились. Смажьте их обязательно высокотемпературной смазкой. Желательно медной. Приступаем к установке. Вот стоит уже новый датчик. Я вам рекомендую вот этот вот шлейф проводов. Вот здесь он разбирается. Почистить его и замазать весь герметиком, чтобы провода у вас не сгнили.
Вот датчик. Датчик в собранном состоянии. Ну а теперь переходим к датчику коленвала. Сам он вот сидит на одном болте. Вот, видите, вот он. Надо его выкрутить. Вот сам датчик коленвала, а вот его крепление. Бита у него H5. Вот я его двигаю. Извините за качество видео. Вот снятый датчик коленвала. Я снял датчик. Вот он старый, вот новый. Болт обязательно смажьте смазкой. Датчик необходимо снимать. Так, там внизу есть отверстие. Вот сначала идет вот этот вот шлейф проводов, а потом вынимается датчик. После того, как вы его сдвинете. Сдвиньте датчик немного, подайте шлейф проводов вниз и вынимайте датчик. Ставить в таком же порядке. Установку производить вот так вот. Запихиваем его сверху. И запихиваем его в окно. Дальше он занимает свое положение и утапливаем его. Вот он встал. Теперь осталось закрутить болт, предварительно смазанный.
Вот, я закрутил пальцами, а теперь момент затяжки 10 ньютонов. Вот датчик стал на свое место. Теперь нам необходимо вывести вот этот вот провод обратно в это окно и осуществить окончательный монтаж этого датчика. Вот провод я вывел, вот он идет. Теперь необходимо его завести за масляный охладитель. И уже оттуда вот так это выглядит. И уже оттуда его поймать. Вот конец провода. Сейчас я достану его. Вот я достал фишку для крепления. Осталось только все подсоединить и собрать, как было раньше. После того, как машина собрана, не забудьте залить масло. И перед самым проведением работ я вам рекомендую отключать массу. Масса отключается за этой декоративной накладкой. Вот провод массы. Вот гайка, ключ на 13. Если для вас это видео было полезным, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока.